Всем добрый день. Обзор вот такого вот танка для боев. Ну так, для познавательных целей, кому будет интересно купить. Классный большой танк. На столе места мало, все будет крупным планом. Танк работает от аккумулятора вот такого никель-кадмиевый 700 мАh. С таким вот переходничком. Подключением. В комплекте идет USB шнурок для зарядки. USB шнурок, конечно, это удобнее, чем блок питания, потому что можно заряжать, например, от пауэрбанка. Вот. Здесь у нас навесное оборудование, командир танка и пулемет. И вот такой вот пульт. Достаточно интересный пульт. Обычно видел немножко другой модификации. Пулемет вставляется сюда. До конца не буду запихивать, это потом будет сложно вытянуть. И командир танка садится здесь в люк. Так вот. Просто красавчик. Сразу покажу, почему показываю аккумулятор еще. Очень удобно сделано. Отсек для аккумулятора. Не нужно ничего откручивать. Отвертка не нужна. Вот так вот вставили. Положили. Закрыли и повернули защелочки на место. Тут можно до щелчка их. Здесь вот так вот. Раз. Немножко. Раз и два. Вот. И сразу давайте его включим. Все. Это танк для боев. Сзади у нас жизни. То есть есть еще такой же с другой герцовкой пульта будет он. У него будет свой пульт, который будет... Они будут только в своей связке работать. А этот танк работает только в связке со своим пультом. Вот. И он зелененький. Этот у нас пустынный хаки, а там будет зеленый хаки. Это у нас приемник сигнала от пульта. Пульт работает от двух батареек. 2А пальчиковые. И классно есть у пульта своя кнопка включения и отключения пульта. Щелк, на красной кнопочке происходит, нажимая на красную кнопку, происходит соединение с танком. Вот такой вот красавец. Орет. Дай боже. Ну давайте немножко функционала посмотрим. То есть это у нас происходит выстрел. Нажимаем. Это кнопка отключения звука. И включение его тоже. Это кнопка выстрел. При этом танк каждый раз немножко откатывается назад. Вот. Подвинем его. Эти две кнопки — это вращение башни. Отключим звук. Я думаю, что эта кнопка будет очень популярна у родителей, которых ребенок просто замучает этими звуками. Ну и вот так вот практически на 360 градусов идет разворот башни. Все, отперся. Класс. Очень редкие танки поворачивают башню полностью на 360 градусов. Итак, с этим мы поняли, да? Теперь идет, ну, поворачивается назад, вперед. Идет при повороте переднем горит только правая фара, если вправо поворачиваем, да? А если поворачиваем в другую сторону, то горит только эта лампа. Ну и при движении вперед у танка горят обе лампы. Достаточно быстрый такой танк, резвенький. Нажимаем обе кнопки вверх, движение вперед, обе кнопки вниз, движение назад. В принципе, на таком же самом принципе построено и движение, если кто знает, всех катеров
на радиоуправлении лодок и тому подобное. Ну, а так, то есть достаточно интересный танк со звуком, со светом. Кто знает, танк для боев. Два танка обычно бьются друг с другом. Это пункт приема сигнала, то есть когда происходит выстрел пушки, вот он в принципе, то идет прием сигнала сюда, и у танка тогда считается, что он подбит, танк теряет одну жизнь. Вот так вот. Кто, конечно же, первый победил в бою, тот и победил. Танк очень классный, большой, как вы видите. Длина его полная с пушкой, если 43 сантиметра, ширина 16 сантиметров и высота по люку без этих командиров 15 сантиметров. Так что любителям танков, танковых боев рекомендую. Танчик относительно недорогой. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.